Сьогодні наш підрозділ забезпечили, нам підвезли взуття зимове українського виробництва ну, для того, щоб можна було мати якусь зміну, обув, або обути особовий склад підрозділу. Якби вони не, не допомагали, як би це було б з них? Я думаю, що, звісно, ну, зазвичайно це було б чуть-чуть важче, мабуть, в якомусь. на к человеку але с другой стороны я думаю мы б справились бы с любого рода задачью. Военные никогда не скажут, что у них чего-то не хватает, в основном как бы, у них все есть, они такие у нас скромные товарищи, ну, Пытаемся выбивать шпионскими методами. Ну на данный момент сейчас как бы зима, зимняя обувь очень хорошая, я думаю станет она в пригоде нашим воинам. то есть кост 150 пар обуви для 25 й бригады ВДВ на данный момент мы сегодня как бы передаем. 25-я бригада совместно с Татьяной Рычковой и там фанатами Днепропетровского клуба Днепр занимаемся уже давно. Ну, сегодня только обувь, но так пытаемся по мере возможности своей и то, что как бы люди помогают, пытаемся закрывать все вопросы. Там да, мы тут бываем чаще уже, наверное, чем... Не знаю, чем на работе на своей. Ну, достаточно часто, просто сейчас бригады на ротации. Чаще здесь, ну, а так, когда бригада была в полях, то есть, как бы, каждую неделю мы, в принципе, были у них во всех, на всех тех точках, как бы, где бригада находилась, там с марта месяца. В связи с перемирием люди некоторые с праздниками думают, что, как бы, если у них на столе стоит оливье, то и, значит, не стреляют нигде. Но тут на самом деле 230 километров от Днепропетровска творится ну, война идет натуральная и достаточно очень плотный, там и обстрелы, и все такое, ну, как бы и артиллерия работает, то мы, я призываю всех, то есть мы собираем деньги на карту Рычковой и Татьяны, и у нас теперь появилась еще новая бригада ВДВ, это 81-я бригада, то в связи с этим как бы расходы увеличились, и... В связи с тем, что сейчас сейчас зима, то, соответственно, как бы надо потребности растут, как бы это и зимняя форма, и обувь, и рукавицы, и шапки, и теплые вещи, то всех призываю всех чтобы вы, смогли, чтобы вы могли спокойно спать в своих квартирах и домах, то надо помогать нашей армии и ребятам, которые там на передовой. Каждая семья, там, находясь там, вне зоны боевых действий, реально должна каждый месяц там, или по своей возможности пересылать как бы, деньги. Это вы все видите, то, что если мы не будем кормить свою армию, то придется кормить другую. И армия у нас народная, и народ должен ее поддерживать.